В 2020 году Международное объединение Алашара разработало проект «Абанпара. Культурная связь поколений народа Абаза», направленный на сохранение народных ремесел. Проект получил поддержку Фонда президентских грантов. Основные мероприятия по нему запланированы на 2021 год. И 27 января в офисе обособленного подразделения АНО Алашара в Черкесске прошел круглый стол, на котором обсуждались состояние дел с обучением детей и молодежи рукоделию, декоративно-прикладному искусству, а также проблемы, существующие в этой сфере. В обсуждении приняли участие народные умельцы, работники культуры и образования, так или иначе связанные с обозначенной темой. Руководитель проекта «Абанпара» Мурат Муков проинформировал собравшихся о работе, которую в данном направлении проводит общественная организация, отметив, что благодаря грантам Алашары в художественном кружке Инжичукуна детей, помимо рисования, начали обучать чеканке и резьбе по дереву. В Черкесске создана мастерская по изготовлению традиционных абазинских ножей, организованы курсы по золотому шитью, создаются познавательные видеофильмы о народных ремеслах и обрядах. Также в рамках проекта проводятся съемки документальных фильмов. Один из фильмов это по сохранению традиционных ремесел. И было снято два фильма по сохранению традиций и культуры народа Абаза. Были проведены грантовая поддержка двух мастеров, которые получили поддержку и на сегодняшний день имеют базу, где они обучают учеников и передают свое мастерство. Фильм «Абазинские ножи», уже размещенный в интернете, получил хорошие отзывы, а некоторые молодые люди заинтересовались возможностью обучиться ножевому делу у мастера Зураба Такушинова. Зураб Такушинов, получив от организации Алашара грант на создание мастерской, организовал обучение молодых ребят своему ремеслу. Одним из его учеников стал сотрудник АНО Алашара Мурат Гедугов. С мастером Зурабом Такушиновым я познакомился совершенно случайно. Узнал о нем в интернете, пошел к нему домой и заказал себе нож. Вот таким вот образом я вообще познакомился с этим ремеслом. И в процессе, пока этот нож он мне готовил, он мне рассказывал вообще про историю, про культуру. Мне это очень сильно завлекло, мне это понравилось. И вот мне захотелось саму научиться этому делу. Зураб мне помог и научил заниматься этим ремеслом. На сегодняшний день это является моим хобби. Кладется сама вот эта пленка. Таких учеников у Зураба Такушинова 7. После того, молодые люди приходят обучаться, они еще не знают, будут они мастерами, не будут, но у них уже есть желание. И это желание в большинстве случаев, 90%, они становятся мастерами. Спутником, неотъемлемым спутником. Ремесло, о котором в абазинском обществе пару лет назад уже, можно сказать, и не вспоминали, получило новую жизнь и сегодня вновь обретает популярность. Чтобы сделать это ремесло еще более распространенным, сделать его наиболее популярным, в организации Алашара было принято решение снять документальный фильм о таком ремесле, как ножевое дело. Современный мир, он диктует свои условия, и молодежи очень нравится смотреть такие видеофильмы, видеоролики. И если у кого-то есть желание распространить какую-то определенную информацию, то это максимально можно сделать через как раз-таки такие видеоролики и через социальные сети. Роль социальных сетей в таком деле, она огромна. Поэтому мы решили снять такой видеоролик, документальный фильм, и, как говорится, он зашел, очень многим он понравился, на сегодняшний день просмотров свыше 10 тысяч на всех платформах, интернет-платформах, и очень многие узнали о таком ремесле, как ножевое дело, именно что абазин было такое древнее ремесло. И попутно еще, помимо этого ремесла, узнали вообще о культуре абазин, о существовании самих абазин, об их бытии, об их нраве и вообще вот о народе в целом. Присутствовавшие за круглым столом молодые мастерицы Диана Жирова и Лилия Чукова считают традиционное рукоделие абазин актуальным и сегодня. На данный момент мы вместе с организацией Алашара провели проект по
курсом золотого шитья. Было проведено 5 курсов золотого шитья, 4 из которых проходили в офисе Алашары, и 1 проводился в школе аула Казму. На данный момент планируется проведение еще 3 подобных курсов. На курсы поступало множество запросов. Это возрастной контингент от 15 до 60 лет. Интересно, это людям, женщинам, молодым девушкам различных возрастов, различного рода деятельности. Кто-то рассматривает это занятие как хобби, кто-то планирует развиваться в этом дальше. Но сейчас я считаю, что золотое шитье актуально как никогда, потому что оно применяется и в традиционных национальных костюмах, и применяется как декор в интерьере, также как используется в качестве аксессуаров, украшаются дамские сумки и так далее. И поэтому я считаю, что именно поэтому многим так интересно золотое шитье. Я увлекаюсь войлоковалянием. Мне больше по душе, хотелось бы двигаться дальше, что-то больше узнавать. Информации, к сожалению, мало. Недостаток информации о народных ремеслах в какой-то степени может быть компенсирован и благодаря проекту Абанпара. Часть средств президентского гранта планируется направить на издание энциклопедии декоративно-прикладного искусства, составленной заведующей отделением ДПИ Карачаево-Черкесского колледжа культуры и искусств Эммой Лапуговой. В заседании круглого стола участвовала преподаватель этого отделения Белла Гукимухова. Она обратила внимание на отсутствие должного спроса на специалистов данной отрасли. Ребята очень талантливые и могли бы заниматься этим профессионально и в будущем. Но часто сталкиваются с какими-то финансовыми проблемами, и выпускники, которые хотели бы продолжать в этом направлении работу, не всегда находят реализацию в республике. К нам поступают абитуриенты 14-15 лет. Было бы замечательно, если бы они в школьные годы занимались какой-то кружковой деятельностью, либо в творческих каких-то студиях именно направлением декоративно-прикладного искусства. Может быть, каким-то видом ремесла. Тогда они понимали бы уже конкретно, зачем они приходят в качестве студентов, и уровень обучения, именно освоение программы был бы уже гораздо выше. В рамках учебного процесса мы приглашаем и рады всегда сотрудничеству художникам, мастерам различным в качестве консультации, возможно, с дипломниками. Обращаемся и всегда готовы к сотрудничеству. Вообще мастера отмечают, что современные дети и тем более молодежь уже связывают свою учебу со своим будущим и всерьез занимаются только тем, что интересно не только с точки зрения творчества. И проект Абанпара призван заинтересовать молодежь осваивать народные ремесла. Я участница проекта Абанпара, и моя основная задача – это работа с молодежью. То есть на данный момент всем нам известна практика работы преподавателя со школьниками, она имеет место быть. И со своей стороны, со стороны молодежи, я могу подойти к ребятам с новой стороны. Есть такое понятие, как неформальное образование. Это техника, использующая игры, посредством которых ребята знакомятся. Это техника командообразования, знакомства, сплочения, объединения. И с помощью подобных игр можно ребят направить на нужный лад. То есть вместе с ребятами проанализировать, почему сейчас происходит такая ситуация, что многие из нас не до конца знают, а может даже и не знают некоторые ремесла. И наша задача не просто дать готовые решения, а вместе с ребятами находить пути для решения этой проблемы. Моя задача вовлечь в практику, услышав информацию, применить на практике, что-то попробовать своими руками сделать и уже запечатлить и, возможно, передать в дальнейшем своим детям. Сельские учреждения культуры также готовы активизировать работу в этом направлении, хотя возможности их весьма ограничены. Все, что касается поддержки народных мастеров в сфере их развития,
и передача подрастающему поколению данного какого-то определенного мастерства, промысла, все, что касается со стороны учреждений культуры, будет оказана помощь. Участники круглого стола отметили важность ознакомления детей с народными традициями, в том числе и с традиционными ремеслами, с раннего возраста. Большую работу в этом плане выполняет собиратель предметов старины, основатель и руководитель Эльбурганского этнографического музея Мухаммед Туков. Эти музейные экспонаты должны работать, не просто лежать, собирать пыль и тому подобное. Вот они должны, вот эти экспонаты, служить делу воспитания детей в первую очередь. В этом плане ведется достаточно неплохая работа. В учебных планах начальных классов имеются такие вот эти уроки возделывания кожи, возделывания шерсти, кузнечная работа, приготовление пищи и тому подобное. Когда такие уроки, их учителя приводят их ко мне, я с великим удовольствием работаю с этими детьми, сам провожу этот урок и с огромным вниманием, с большим интересом, задавая огромное количество вопросов, просто дети слушают. Им это очень интересно. Организация Алашара сейчас завершает работу над фильмом об Эльбурганском музее, в котором рассказывается не только об экспонатах, но и о связанных с ними историях и о том, как они изготавливались и использовались. Ведь Мухаммед Туков не только собирает предметы старины, но и сам работает с кожей по той же методике, что и наши предки. Знакомству детей с традиционными занятиями наших предков способствует и журнал «Шияджа» «Утренняя звезда». Большое значение в популяризации народных ремесел имеет информационное сопровождение как мероприятий, которые мы проводим, так и вообще рассказ о том, чем занимались наши предки. В этих целях вот мы для детей выпускаем детский журнал, и в нем затрагиваем все эти темы. В рамках реализации проекта «Абанпара» предполагается выпуск специального номера журнала, но и в текущих номерах мы затрагиваем эту тему. Так вот в прошлом году один из номеров также был посвящен традиционным занятиям абазин. И таким образом мы стараемся, чтобы дети с малых лет уже примерно имели информацию о том, чем занимались их бабушки, дедушки и далекие предки. В этом номере журнала мы затрагиваем как кузнечное ремесло, так и работу с шерстью, земледелие как традиционное занятие. И кроме этого мы рассказываем о тех людях, которые обучаются этим, о детях, которые обучаются народным ремеслам, и об их преподавателях, как на уроках технологий детей обучают работе с какими-то материалами. И все это. То есть мы здесь и показываем, как дети учатся, и в то же время рассказываем о чем-то, чего они, может быть, не знают. Журнал распространяется бесплатно в школах, в детских садах. Воспитатели, учителя начальных классов, учителя абазинского языка, учителя технологий могут использовать его в своей деятельности, и поэтому как бы и на практике еще находит такое применение. Создание видеофильмов – еще одно из направлений работы по распространению знаний о традиционных занятиях абазин и не только. Женские советы инициировали съемки постановок различных обрядов в том виде, в каком они проходили в старину. Как отметила председатель Псывского женского совета Зурида Ашибокова, во время постановок используется старинная утварь, изготовленная мастерами прошлого. Работа женсовета направлена на то, чтобы укрепить преемственность поколений в направлении сохранения семейных традиций и обычаев абазин. Мы с большим удовольствием это все запечатлели на видео, чтобы молодежь просматривала это много-много лет еще и применяла в дальнейшей жизни. На сегодняшний день сняты это традиционное укладывание ребенка в люльку.
первые шаги ребенка и мастер-класс по приготовлению сладкой халвы халва-кылфа. Подводя итоги круглого стола, его модератор, помощник руководителя аппарата президента АНО Алашара Константин Старостин, отметил как позитивные моменты наличие мастеров и педагогов, готовых передавать свои знания и умения подрастающему поколению, готовность учреждений образования и культуры поддерживать эту работу, а главное, имеющийся интерес у детей и молодежи к ремеслам предков. Он предложил участникам круглого стола подавать свои идеи и проекты для участия в грантовых конкурсах 2021 года.